Всем самое доброе утро. Сегодня, вон там кокос бегает. Сегодня мы ждем гостей. У меня сейчас подруга должна приехать с моим крестником. Так что вот, я только что встала. Попробуем мой торт, который я вчера испекла. Как раз. Так что вот так вот. Мы уже позавтракали. Вон тут у меня кокос. У него какой-то сегодня прилив нежности. То есть он пришел, дал себя обнять, а он у меня вообще не такой кот. Он не особо любит обнимашки, вот это вот все. А тут сам такой довольненький. В общем, поздравил меня с днем рождения. Пока здесь сижу, расскажу я вам о том, почему это я решила сделать в квартире камин. Ну, ясное дело, это фейковый камин. Сейчас я вам его покажу. Вот он тут, мой камин. Это вот облицовка, а сам он сделан из пеноблоков, теми же самыми, которыми мы делали здесь стены. Потому что когда я купила квартиру, здесь не было абсолютно ничего. Здесь вот просто были просто пустые... Кот пришел? Кот пришел. Здесь была просто бетонная коробка, ну то есть вообще ничего не было. Выстраивали мы портал под конкретную модель камина, электрокамина. И на тот момент я жила в съемной квартире, а в съемных квартирах, ну конкретно в моей, было очень холодно. Ну то есть мы с кокосом очень страдали. Так, второе включение. Так вот, и я жила на съемной квартире, и там было очень холодно. И за счет этого я подумала, ну, квартира, я ее уже видела, ну, то есть здесь маленькие батареи. Соответственно, я подумала, наверное, будет холодно. Поэтому мне нужен вот этот вот электрокамин, который идет с обогревом. Я подумала, что установлю его, и, соответственно, вот по его размерам, у каждого электрокамина есть размеры для монтажа, и вот мы взяли его и конкретно вот выстроили вот этот портал. Поэтому здесь и видны розетки. Ну, то есть предполагалось, что сюда встанет камин, подключится, а если кто-то, я-то точно нет, а если вот кто-то когда-то захочет повесить телевизор, соответственно, вот здесь у нас есть отверстие, и сюда вот можно подключить как раз-таки и телевизор. Поэтому потом, когда я уже заехала, и когда я поняла, что здесь-то у нас Ташкент, а сейчас у нас 26 градусов, это утром, а днем обычно где-то 27, а если солнце, а у меня солнечная сторона, я принципиально выбирала квартиру солнечной стороны, по той же самой причине, потому что в съемной квартире у меня как раз квартира была... распашонка, то есть в одной комнате солнце было приблизительно до 11, потом вот весь световой день оно шло, и в следующей комнате был только закат. И, соответственно, ну, сами понимаете, светового дня у нас постоянно было как в подвале. Поэтому я, когда уже выбирала квартиру, у меня основной заброс, это чтобы это была солнечная сторона. Реально солнечная, да, у меня солнце вот, когда оно встает, я его вижу, оно проходит весь день, я его все еще вижу, поэтому у меня здесь очень жарко. Растения мои страдают. Из-за этого у меня есть потолочный, сейчас я вам покажу. Вот есть потолочный вентилятор, потому что обычные вот эти вот кондиционеры я не могу себе позволить, у меня аллергия. И даже если чистить этот кондиционер постоянно, ну, промывать фильтры все равно не работает, я все равно чихаю как сумасшедшая. Поэтому нет, тут однозначно это была не моя тема, поэтому вот у нас тут появился вот такой камин. Сама я прорисовывала дизайн, ну, то есть можно было облицовку разную сделать, вот мне понравилось именно вот это вот, и размер, соответственно, тоже, ну, то есть...
есть отдельно портал для установки чего-то, а есть вот именно размер, то есть его можно сделать выше, допустим, также его можно сделать выше туда и вот эту всю конструкцию сместить немного, поэтому, но так как у меня квартира небольшая, мне вот этот показался оптимальный. Отличная штука, мне очень нравится, потому что вот привносит в дизайн такую вот, знаете, уютность. Особенно классно, когда там зима, здесь елка рядом стоит. Поэтому вот за счет этого я это, конечно, люблю. Так, вот кокосик сидит все еще, а я хотела показать вам торт. Вот я достала сейчас свечки, хочу туда вставить. Вот так очень хорошо все стабилизировалось. И глазурь туда должны хорошо, да, отлично входят эти вот для свечек. Так что все отлично, сейчас вставлю свечки. Ставлю свечки, потому что мой крестник придет, пускай задует свечки. Итак, достала я свой красивенький тортик. Вот так вот он выглядит. Так что давайте загадаю желание и задую свечи. Так. Все. С днем рождения меня! Я, короче, бегу встречать своих гостей. Их такси привезло. У меня дом один, а он на 11. В результате они вон находятся в 11 домах от меня. Так что иду, здесь очень ветрено сегодня и дождь. В разрезе вот выглядит вот так суфле. Сейчас я... Всем доброе утро. Следующий день после дня рождения. Приехал курьер, привез мамин паспорт. Так что вот я сейчас стою, как всегда, в своем подъезде. Тут мы, кстати, елку убрали. И, короче, стою, жду, сейчас посмотрю. Что-то как-то нервничаю. Хоть бы дали эту визу. Так что сейчас вот он мне позвонил, сказал, что он уже подъезжает к моему подъезду. У меня дом длинный, подъездов много. Так что сейчас найдут подъезд и посмотрим, дали ли визу. Так, ну что, ребята, у меня открываем конверт, открываем паспорт наш. Так, моя мама, так, это предыдущий Шенген на 3. Так, визу вклеили, все отлично. Виза есть. Клеили как-то криво. Но виза есть. Значит, Варшава, мульт. Категория С. То есть это туристическая виза. Срок пребывания 90 дней. 3 месяца. И виза ровно на 3 месяца. Конечно, очень жаль, что на 3 месяца, потому что она у нас заканчивается 18.06, а у нас 21 июля поездка намечается в Италию. Поэтому, конечно, вот за счет этого тут остается 1 месяц. Ну, чуть больше 1 месяца не хватит. И поэтому буду пробовать записать еще маму когда мы приедем, откатаем эту визу 1 раз в следующем месяце, в апреле. В марте. А в апреле я буду подаваться в итальянское посольство. Точнее, пробовать маму записать в итальянское посольство. Потому что там у нас записями их вообще не выдают. Поймать это какое-то чудо должно произойти. Поэтому я так рада, что ей дали. Вообще отлично, потому что я переживала, что придется отменять. А у нас уже все оплачено, билеты куплены, брони все есть. И как бы... Вот, поэтому поедем. Это у нас будет очень маленькая поездка, там 3 или 4 дня. А вот в Италию, если бы маме визу дали, там бы мы хотели отпуск провести, хотя бы там дня 3-4 в Венецию съездить, потому что нам нужно в Милан поехать вот по делам, а потом, короче, вот так вот. Ну, классно, что дали. Так что визы дают. Я сейчас уже на работу собираюсь, поэтому приду с работы или уже завтра и расскажу конкретно, какое это основание.
Так, пришла я с работы, отработала сегодня. Вот, не закончила я говорить по поводу визы. В целом, как у нас сейчас обстоят дела с визами? Визы дают несколько у нас посольств. Это Венгрия, Италия, куда очень сложно записаться. Там боты быстрее, чем человек успевает записаться. И потом у нас есть, это я все говорю про шенгенские туристические визы. И потом у нас есть еще визы, которые дают под туры. Это типа Греция, как мы в прошлом году ездили в Грецию, вот точно так же, там где сумасшедшие деньги, $300 отдавали или 350, чисто за визу, это без как бы учета всей поездки, это просто виза была. Испания, вот испанцы дают побольше, ну в целом тоже так, 3 месяца, 6 месяцев, редко когда по году дают, но надо ехать в Москву. То есть здесь нет подачи. И Москва это не проблема. Проблема в том, как потом вернуться без белорусского паспорта. Вот, поэтому мы рассматривали этот вариант. А когда я делала себе бизнес-визу, Польша дает вот только бизнес-визу. На сайте я у них вычитала, точнее даже не я вычитала, мне подруга прислала скриншот о том, что если у вас есть запись в посольство США, то вам могут дать вот эту вот, соответственно, С-визу, туристическую визу в Польшу. И в результате я решила, что необходимо записаться. Раньше в Польшу тоже было не записаться, у нас перепродавали. Ну, то есть боты, это программа, которая написана, она записывает, как бы забирает места, а потом перепродает их всяким агентствам, туристическим агентствам, а агенты уже перепродают таким людям, как вот мы, допустим, которым нужна виза. Вот, и в результате, конечно, и это все стоит, ну, в среднем $100, это вот просто запись, это, ну, вот без ничего, без документов, без ничего, все готовишь сам, просто они тебе запись дают. А так как Польша сейчас поменяла систему записи, то есть сейчас, когда мы записываемся в Польшу, необходимо ввести номер паспорта, и тебе на личный телефон придет верификационный код. А этот код работает только, по-моему, там 2 или 3 часа, то есть его каждый раз надо обновлять. То есть уже не запишешь большое количество человек и как бы не перепродашь. И за счет этого вот я сама себе запись сделала, и таким образом записала маму. Записала в другой город, мы собрали все документы, которые необходимы были, приехали туда, ее заставили все равно заплатить за анкету, ну, это несчастных там $10, ну да ладно, и вот, и в результате я читала отзывы в основном с этим, ну, с записью в посольство США в Польше, дают только на поездку, то есть 2 недели, а маме дали на 3 месяца. Вот это вот замечательно. В результате мы сейчас планируем съездить в Польшу на 3 дня только, а потом в конце мая еще в отпуск. Возможно, ну не в Польшу, конечно же, а в Италию. Возможно, еще в Италию поедем. А почему вы спросите в Италию? Потому что я еще год, как только мой брат уехал в Америку, я сразу почти заплатила консульский сбор вот этот вот в посольство Италии, потому что они почти единственные, кто тогда, у кого запись была. И в результате, ну, ковид, вот потом ограничения, не получилось полететь. Я думала, что уже как бы сгорел вот этот вот, ну, все, запись наша сгорела, а потом оказалось, что нет, она не сгорела, и я перезаписалась как бы на год вперед, вот на этот июль. А у мамы-то в июне заканчивается виза. И в результате сегодня у нас получилось перезаписаться на конец мая. Так что. А на этом все. У меня сегодня еще английский по плану, тренировка, как всегда. Так что спасибо, что смотрели. Встретимся в следующем видео. Всем пока!